Лада Приора. Возможное место скрипа. Скрипит в теплую, сухую погоду. На видео видно, что вот на контактной сварке есть трещины. Возможно, это не одни еще. Возможно, где-то еще есть. Поменял всю подвеску. Скрип остался. Жил и так, и сяк. И вроде бы как нашел это место. С внешней стороны, то есть снизу, никаких трещин не видно. Тут из салона вроде как что-то проясняется. Здесь дырка потому, что уже пытались проварить снизу. И вот проварили, наверное, все-таки прожгли чуть-чуть. Проварили с первого раза, но, скорее всего, сам вот это ухо крепления рычага приварили к усилителю моторного щита, а сам усилитель вот здесь оторвался, и поэтому скрипит, скорее всего. Надо вот попробовать здесь проварить, может быть, что-то получится.